Ребят, как вам такая красавица? Scania S450, 2019 год, пробег 700 тысяч километров. Данный тягач я проверяю для моего клиента в Польшу. Классная Scania, находится в Нидерландах, на нидерландском учете. Обслуживание только на Scania дилеры, только на Scania. Классное, отличнейшее состояние. Ухоженное, обслуженное, все помененное. Все строго по сервису. Делаю осмотр для моего клиента в Польше. Я уже сделал компьютерную диагностику, осмотрел визуально, посмотрел на дефекты, замечания и так далее. Эска, чистый 2019 год. Ну, красавица. Реально классное состояние. Пробег у нас, если быть точным, 722 тысячи километров. Хороший салон, ухоженный, не прокуренный, чистый, аккуратный. Единственное замечание — это по лобовому стеклу. Надо будет поменять. Ну и шины по кругу у нас порядка 30%. В принципе, покататься месяц-два и сделать замену всех колес. Сделал по данному тягачу компьютерную диагностику, осмотрел техническое состояние. Мне машина нравится. В принципе, критических дефектов, критических замечаний нет. Тем более машина обслужена вся только на Scania по контракту. Отчет отправил моим клиентам. Сейчас жду, пока они просмотрят, примут решение. Я думаю, что данную машину мы заберем. Цена у этой Scania 38 тысяч евро. Эска, 19 год, 38 тысяч евро. Суперская цена за суперскую машину.